Милый петушок, поешь ты громко, важно. А ты, кукушечка, мой свет, тянешь плавно и протяжно. Во всем лесу у нас такой певицы нет. И первый умрет, как слушать ее, во всем лесу такой певицы нет. Певицы нет, певицы нет, такой певицы нет, такой певицы нет, такой певицы нет, певицы нет, певицы нет. Поймал как-то раз кот воробья и говорит: Ну все, теперь я тебя съем. «Стойте, пан кот, стойте!» — говорит воробей. «Вы же забыли умыться. Вы что, не знаете, что и ваш хозяин, и ваша хозяйка, и все люди на земле сразу моются, а уже потом едят?» «И то верно», — сказал кот, и только поднял лапки, чтобы лицо промыть, как воробей, и улетел. Ох, и разозлился тогда кот, и говорит: Ну все, в следующий раз не улетишь от меня. Пусть люди делают как хотят, а я сразу буду обедать, а потом умываться.